А у вас приборчик есть? А? Приборчик у тебя? Ну, пойдем. Пойдем. Бля, найди по этому старому тыру. Бля, иди сюда. Вот сюда, бля. Вот. Бля. Подошел, назад пошел. Он там подъем лежит, наверное. Сейчас вытащим, наверное. Баян. Баян. Он смотрит чужие. Баян. Иди сюда. Иди. Свои. Хороший. Все вот. Он не пойдет. Что-то. Зови его, солнышко, зови! Вот и ушел парень-то. А мы его ругаем. Ничего не слышно еще. Ну хорошо, на него подносил. Он сейчас к нам выйдет. Будет нас. Давай что-то нифига не видать. Сколько жизни надо? Ревела буря, гром гремел, во мраке молнии летали, и беспрерывно гром гремел, и бушевали, и беспрерывно гром гремел, и ветры в дебрях бушевали. Кучум. Как тать презренный прокрался тайною тропой, толпой врагами окруженный, мечи сверкнули в их руках. И окровавилась долина, и пала грозная в боях, не обнажив мечей дружина, и пала грозная в боях.
Не обнажив мечей, дружина, Иртыш волнуется сильней. Ермак все силы напрягает и могучею рукой своей валы седые рассекает. Три куплета без папы больше не могу петь. А скажи мне, дорогой, вообще поражаюсь. Еще один вопрос такой. А брат твой тоже так поет? Нет. Женька не поет? Женька нет. Ну, знаешь, с детьми, с женами. Мама там всегда стол накроет. Как выпили, мама так потихоньку раз мне на коленьку гитару. Говорит, Володя, потихонечку. А, Володя, спой мою. Я говорю, ну, мам. А подожди. Сколько лет было? Ну, мне уже лет 25 было, 30. Классно. И мама начинает. Я начинаю играть, а мама поет. Стою на полустаночке, в цветастом полушалочке, а мимо пробегают поезда, а рельсы так, как метелица, по горизонту стелятся. Где же вы, мои весенние года? Где же вы, мои весенние года? А папа сразу: Володя, давай мою. И папа начинал над одним куплетом, он же фронтовик, войну прошел, начинал плакать только под одной песней. Он под «Ревела буря» был суров. Суров. Ермак ты что, наш герой. Сибиряк. Да, сибиряк. Но папа был за границей. Будапешт там брал медаль, там Австрию брал, там все. Всю войну прошел, короче. Но над одной песней... Шпака только не брал. Но под одной песней плакал. И он, когда начинал, так сидит папа, задумается, и потом слезки у него так бегут, а я так запою. Я в весеннем лесу пил березовый сок, с ненаглядной пивуньей я в стогу ночевал, что имел не сберег, что любил потерял. Был я смел и удачлив, но счастья не знал. И носила меня, как осенний листок. Я менял города, я менял имена. Надышался я пылью заморских болот, где не пахнут цветы, не блестела луна. И окурки я за борт швырял в океан, проклинал красоту островов и морей, и бразильских болот, малярийный туман. Был я смел и удачлив, но счастья не знал. Зачеркнуть бы всю жизнь и по новой начать, улететь к ненаглядной пивунье своей. Да узнает ли только ли родина мать одного из пропавших своих сыновей. Я в весеннем лесу пил березовый сок, с ненаглядной пивуньей я в стогу ночевал, что имел не сберег, что любил потерял. Был я смел и удачлив, но счастья не знал. И вот когда папа запоет, зачеркнуть бы всю жизнь и по новой начать, у него слезы, вот. Ну, это душа плачет, понимаешь? Конечно, только душа. Вспоминает там война, да, все смерть, все, родина, пришел. Конечно. И, наверное, подружка была у него где-нибудь там в Будапеште, я так думаю. Не получается ни хера. Мы едем на полигон. Ваня понял, у меня друган есть, Калюк Ревин. Донской казак. И Целиноград. Сейчас Астана, вокзал. А мы в кубрике закрылись, вагончик, решетки там железные. А я был тогда командиром взвода материального обеспечения. У меня продовольство там, коньячок, все, и спиртик. И мы с Колей по громульке капаем, спиртик пьем. А девушки так ходят, вечер. Калюк говорит: Вувик, а давай споем. Давай.
Я говорю, давай, Калек. Он говорит, какую? Я говорю, Калек, запивай. И он, значит, вокзал, да, и мы в решетке смотрим там на девушек. И Калек так начинает. Вечер опустился над город небольшой. С девушкой любимой на танцы я пришел. Музыка играет, и кто-то танцевал. Лишь только я один у стены стоял. Стоп, стоп, музыка, остановить этот ритм. Стоп, стоп, музыка, танцует девушка с другим. Да, этот ритм. Так зачем же он звучит, если он меня с любимой разлучил? И пусть она танцует, и пусть она с другим, и пусть оркестр играет, все тот же старый ритм, да, этот ритм. Так зачем же он звучит, если он меня с любимой разлучил? Листья желтые над городом кружатся. Тихим шорохом нам под ноги ложатся. И от осени не спрятаться, не скрыться. Листья желтые, скажите, что вам снится? Ваня решил нам показать волчью голову. А, я хотел, кстати, Ваня сюда, я хотел сказать, посмотри на этот лоб. Я хотел сказать, зайдите, пока мы... Ой, ёкала мане. Али, постой, постой, Вань. Нет, покажи, Вань. Вань, камеру включила, Мане. Все включила. Что положили, чтобы видели эту маленькую волчицу. Маленькая, которая вообще пришивая была какая-то. Поставь эту голову нормально. Давай. Маленькая? Нифига себе. Это маленькая волчица. Александр, не жрать мы и копать. Обалдеть. Да. Это вот рядом тубуретку поставь, да. Чтобы было с тубуреткой сравнить. Маленькая, да? Кажется, маленькая. Ну, посмотри, это рожа. Это девочка. Это вообще... Ваня курит. Ну, посмотри, эту пасть эту штуку. Да. Ваня молодец. Слушаем, блин. А молодая, зубки-то не черная. Ну, и где-то года 3-4. Да. Вот а вот. Нельзя уже задрать зуб-то, посмотреть совсем? Вряд ли. Все застыло? Да. Ну, посмотри эту штуку. Это мелко, но лоб, да? Сила там такая. Ну, зубы, конечно, вообще острые.